Ладно, Ромка уже тоже едет. Тихо, тихо. Блядь, Марь! Как будем дальше жизнь пробитыми насквозь сердцами, чужими станем мы друг другу, будто иностранцы. Забудем поцелуи, все любовные признания, и вдруг я понимаю главное, теряю воздух, и календарь сменяет лето, и приходит осень. И вот... Твою мать! Оказывается, что всегда есть тут себе. Уже не заметил. Речь идет об очень сильном тексте, разоблачительном, который написал Олег Лурия.